Жаркое лето. Вечереет. Москва освещается теплыми красками заката. Парк Горького, набережная Москвы-реки, недалеко от Андреевского моста. Слышны приятные звуки музыки. Нужный день уступает прохладному вечеру. Значит, самое время покинуть скучный офис и идти танцевать. Танго, сальса, свинг, буги-вуги, рок-н-ролл, хастл, диско. Парк Горького, Екатерининский парк, Останкино, Сокольники. Танцы по всей Москве. Танцы для всех поколений. Для москвичей, застрявших летом в каменных джунглях, танцы все равно, что маленький отпуск каждый вечер. Для молодых это возможность новых знакомств и совместных переживаний. Для тех, кто в силу личных обстоятельств или по работе находится в состоянии стресса, или много работает сидя, танцы помогают восстановить душевную и физическую гармонию. Для пожилых людей это идеальное средство, чтобы держать себя в хорошей физической и эмоциональной форме и оставаться социально активными. И, разумеется, это прекрасная возможность вспомнить старые добрые времена. Это эмоции, это движение, это, но, знаете, как на работу бежим, даже без опоздания. Танцы, любовь – это единственное, что я понимаю в этой жизни. Да, зимой приходим в шубах, первый танец мы еще одеты танцуем, а дальше мы раздеваемся. Вот. Ну, а тот, кто смотрит, покрывается инеем. Здесь нет менеджеров, студентов, пенсионеров. Здесь все танцоры. Яркие, в штанах клёш и в рубашках в цветочек, или в нарядных коктейльных платьях. Каждый вечер Москва преображается и танцует. Очень полезно для здоровья вообще. Хорошее место. Паркет, воздух, бальные танцы. Прихожу на хастл, на бальные танцы. Я обожаю просто танцевать. Через танец я всегда выплескиваю свои эмоции. Кто бы мог подумать, что Москва так любит танцы? Ловите ритмы вы, ведь движение – это жизнь. Танцуйте вместе с нами.